Например, на каких богослужениях совершается, и можно ли это совершать, например, вне церковных стен? Да, давайте поясним действительно Мгм. этот момент. Во-первых, символ веры используется в ряде чинопоследований. Прежде всего, всякий христианин сталкивается с ним в двух случаях. Если он читает утренние молитвы, в составе утренних молитв присутствует символ веры. И второй случай, я думаю, самый важный, это то, что символ веры поется за божественной литургией. В русской православной традиции он именно поется всеми собравшимися христианами. И здесь почему это очень важно, каково его значение? Значение его следующее. Оно заключается в том, что перед тем, как будет совершаться самая главная часть литургии, при осуществлении хлеба и вина, предложенного в собрании, в истинное тело, истинную кровь Спасителя, перед этим мы должны испытать свою любовь друг к другу, то есть диакон призывает всех к тому, чтобы была испытана любовь, нет ли у кого-то на кого-то обиды, злобы и так далее. А во-вторых, мы должны быть в единстве веры. А как мы выразим это единство веры? То есть мы должны быть объединены вокруг какого-то набора истин, да, опять же, то есть вокруг какого-то такого текста, в котором бы эти истины были прописаны. И здесь, естественно, для нас таковым текстом является символ веры. И в видимом проявлении единства мы все стараемся его петь вместе. То есть тем самым показывать, да, действительно, все собравшиеся сейчас в храме, они веруют вот таким образом. И так как здесь в собрании сейчас нет человека, который верит по-другому, нет человека, который, я надеюсь, не имеет, вернее, имеет какие-то обиды или зло на ближнего, то при этом условии мы можем, собственно, поблагодарить Бога и попросить о том, чтобы предложенный хлеб и предложенное вино стали его кровью, стали его телом, и мы стали причастниками того, что он совершил нас и нашего ради спасения.